Вы думаете, что современные законы иногда кажутся странными? Подождите, пока не узнаете, что творили наши предки. Древние цивилизации создавали законы, от которых сегодня волосы встают дыбом. Представьте, что вас могли казнить за чихание в неподходящий момент или что вам приходилось платить налог за ношение бороды. А знаете ли вы, что в Древнем Риме император мог назначить своего коня на высокую государственную должность? Это лишь верхушка айсберга абсурда, который ждет вас в следующие минуты. Приготовьтесь, эти факты перевернут ваше представление о древнем мире навсегда. Вавилон, где чихание могло стоить жизни. В Древнем Вавилоне существовал один из самых странных запретов в истории человечества – запрет на чихание в присутствии царя. Согласно некоторым историческим источникам, такое проявление неуважения могло караться смертью. В Вавилоне не верили, что чихание – это способ демонов войти в тело человека, и чихнуть перед царем означало поставить под угрозу его божественную сущность. Но это не единственный странный закон той эпохи. Кодекс Хаммурапи, один из древнейших сводов законов, содержал немало удивительных положений. Например, если строитель построил дом, который обрушился и убил хозяина, строителя казнили. Если же погибал сын хозяина, то казнили сына строителя. Представляете, как рисковали тогда семьи архитекторов? А вот еще один перл вавилонского законодательства. Врачу, который неудачно провел операцию и нанес вред пациенту, отрубали руки. С одной стороны, это стимулировало медиков быть внимательнее, с другой, никак не способствовало развитию медицины. Интересно, что в те времена существовала и своеобразная страховка. Врач заранее обговаривал с пациентом вероятность успеха операции и соответствующую плату. Древний Египет, спортивные суды и бритые брови. В Древнем Египте существовали свои причудливые законы. Одним из самых необычных было наличие специальных спортивных судов. Фараоны так любили развлечения и состязания, что создали особую судебную систему для решения споров, возникающих во время игр. Если вы, например, жульничали в игре Синет, древнеегипетские шашки, вас могли приговорить к принудительным работам в каменоломнях. Египтяне также славились своими странными траурными обычаями, закрепленными законом. Когда умирал домашний кот, священное животное в Египте, все члены семьи должны были в знак траура сбрить брови. За неисполнение этого требования могло последовать суровое наказание. А если кто-то убивал кошку, даже случайно, его могли приговорить к смертной казни. Представьте себе страну, где кошки имели более высокий правовой статус, чем многие люди. Еще одно необычное правило касалось профессии лодочника. Закон обязывал перевозчиков через Нил перевозить беременных женщин бесплатно. Исследователи полагают, что это было связано с культом богини Таурт, покровительницы беременных и роженец. Интересно, что современное правило пропускать беременных без очереди может иметь корни еще в древнеегипетской традиции. Древняя Греция – демократия с абсурдным лицом. Колыбель демократии, Древняя Греция, также не была лишена странных законов. В Афинах существовала практика остракизма, гражданского суда, где раз в год горожане могли проголосовать за изгнание любого политика из города на 10 лет без какого-либо конкретного обвинения. Гражданам просто раздавали черепки, по-гречески «остракон», на которых они писали имя того, кого хотели бы отправить в ссылку. Многие выдающиеся лидеры Афин пострадали от этой процедуры. В Спарте действовал еще более странный закон. Мужчинам запрещалось жить холостяками после определенного возраста. Нарушители публично унижали. Они должны были ходить голыми по городской площади зимой, распевая песни о своем позоре. Более того, женщины могли безнаказанно бить холостяков во время некоторых религиозных праздников. А вот на острове Лесбос существовал закон, запрещающий певцам и музыкантам превосходить в мастерстве своих учителей. За нарушение этого запрета могли лишить гражданских прав. Представьте мир, где талант нужно было сдерживать, чтобы не оскорбить чувства предшественников. Древний Рим – от конных сенаторов до пищевых ограничений. Римская империя подарила миру не только великие архитектурные сооружения и законы, но и несколько абсурдных правовых норм. Один из самых известных случаев связан с императором Калигулой, который назначил своего коня Инцитата сенатором.
Хотя историки спорят, было ли это реальным актом или символическим жестом, чтобы показать ничтожность Сената, сам факт того, что такое назначение было возможно, говорит о многом. В Древнем Риме также существовали странные пищевые законы. Император Август ввел ограничение на количество блюд на банкетах, не более 3. А при императоре Тиберии действовал запрет на употребление определенных видов пирогов в определенные дни. За нарушение этого запрета грозило серьезное наказание, включая крупные штрафы и конфискацию имущества. Особенно примечательным был римский закон, запрещающий женщинам пить вино. Последствия нарушения были чрезвычайно строгими, от немедленного развода до самых суровых форм наказания. Муж мог применить к жене крайние меры воздействия, если заставал ее за употреблением вина. При этом мужчины пили вино практически без ограничений. Историки полагают, что этот закон был связан с опасениями, что женщины под воздействием алкоголя могут стать более свободными в сексуальном плане. Средневековая Англия, налог на бороду и запрет на умирание. Перенесемся из античности в Средневековье. В Англии в 1535 году король Генрих VIII ввел налог на бороды. Каждый бородатый мужчина должен был платить особую подать, размер которой зависел от его социального статуса. Позже, в 1698 году, Петр I ввел подобный налог в России, причем с практической целью – приобщить подданных к европейской моде того времени. Еще один абсурдный английский закон запрещал умирать в здании парламента. Технически этот закон существовал потому, что здание имело статус королевского дворца, и любой, кто умирал там, имел право на государственные похороны. Чтобы избежать лишних расходов, власти просто запретили там умирать. Конечно, это был скорее юридический трюк, но факт остается фактом. Если вы чувствовали приближение недомогания в английском парламенте, вам следовало срочно покинуть здание. В английском городе Йорк существовал еще один странный закон. Шотландцам предоставлялось особое право использовать лук и стрелы на городской территории по воскресеньям. При этом действовал встречный закон. Англичане получали право задерживать шотландцев, если те появлялись с оружием в понедельник. Эти причудливые правовые нормы возникли во время длительных англо-шотландских противостояний и, по иронии судьбы, никогда не были официально отменены. Древняя Индия – жесткая кастовая система в законах. В Древней Индии законы строго регламентировали жизнь разных каст. Согласно законам Ману, представителям низших каст категорически запрещалось даже слушать чтение священных текстов. За подобное нарушение следовали чрезвычайно суровые физические наказания. Также им строго воспрещалось произносить священные тексты, за это полагались не менее серьезные последствия. Существовали и странные налоговые правила. Например, танцоры и музыканты должны были отдавать государству часть своего дохода, выступая бесплатно на государственных праздниках определенное количество дней в году. А виноделы платили налог выпивкой. Они должны были поставлять определенное количество алкоголя для религиозных церемоний и государственных банкетов. Интересно, что в Древней Индии существовал также закон, запрещающий человеку высшей касты оказывать помощь тонущему человеку низшей касты. Логика была такова: если с человеком происходит несчастье, значит, это его карма, и вмешательство будет нарушением божественного порядка. С современной точки зрения такие правила кажутся крайне несправедливыми, но для того времени подобные представления определялись глубокими религиозными убеждениями. В Древнем Китае царила бюрократия и абсурд. Древний Китай славился своей бюрократической системой, но некоторые законы династии Цинь выглядят просто сюрреалистично. Например, существовал закон, требующий от граждан сообщать властям о своих снах. Особенно если эти сны могли содержать предзнаменование или критику императора. За сокрытие опасных снов могли серьезно наказать. При императоре Цинь Шихуанди был принят закон, согласно которому книги по философии и истории должны были быть сожжены, а ученые, хранившие запрещенные книги, закопаны заживо. Этот период известен как сожжение книг и погребение ученых. Целью было установить единую идеологию и стереть память о прежних династиях. А вот еще один странный китайский закон. При династии Тан женщинам запрещалось смотреть на проезжающего императора. Они должны были закрывать окна и двери, когда император проезжал мимо их домов.
Нарушительниц могли казнить на месте. При этом мужчинам разрешалось наблюдать за процессией, но они должны были стоять на коленях и смотреть в землю. Япония периода Эдо – регламентация каждого шака. В средневековой Японии во время периода Эдо с 1603 по 1868 года существовал целый ряд странных законов. Например, простолюдинам запрещалось носить одежду из шелка, это было привилегией самураев и аристократов. За нарушение этого запрета могли не только конфисковать одежду, но и подвергнуть телесным наказаниям. Еще один странный японский закон запрещал строить дома выше определенной высоты, чтобы ни один дом не был выше дворца сёгуна. Более того, самураям разрешалось убивать простолюдинов, если те проявляли неуважение. Эта практика называлась киридзуты – право разрубить и уйти. Интересно, что в Японии того времени существовал также запрет на употребление мяса четвероногих животных. Он был связан с буддийскими традициями и просуществовал до реставрации Мэйдзи в 1868 году. Исключение делалось только для больных и иностранцев. В древнем мире были странные налоги на все. В разных странах древнего мира существовали удивительные налоги. В Древнем Риме император Веспасиан ввел налог на общественные туалеты. Когда его сын Тит упрекнул его в том, что это неприлично, Веспасиан показал ему монету и произнес знаменитую фразу «Деньги не пахнут, пекюнер нон олит». В Древнем Египте существовал налог на масло для приготовления пищи. Специальные чиновники ходили по домам и проверяли, используют ли жители легально приобретенное масло. Запрещалось даже повторно использовать старое масло. А в средневековой Франции существовал налог на соль – габель. Каждая семья была обязана покупать определенное количество соли по завышенной цене, независимо от того, нужна ли ей была эта соль. Уклонение от этого налога каралось галерами или даже смертной казнью. Чему же нас учат абсурдные законы прошлого? Изучая странные законы древности, мы видим, как менялось общество и его представление о справедливости. То, что казалось логичным нашим предкам, сегодня выглядит абсурдно. Но не стоит смеяться над прошлым, возможно, через 1000 лет наши потомки будут с таким же недоумением читать о наших законах. Многие из этих странных законов показывают, насколько важными были для древних обществ религия, социальная иерархия и традиции. Они также демонстрируют, как правители использовали законы не только для поддержания порядка, но и для утверждения своей власти и контроля над населением. Что действительно удивительно, так это то, что некоторые из этих древних абсурдных законов в измененной форме дожили до наших дней. Например, во многих современных странах существуют ограничения на ношение определенной одежды в общественных местах или специальные правила поведения в присутствии глав государств. История странных законов напоминает нам, что законы – это не абсолютная истина, а отражение общества, которое их создает. И, возможно, самый важный урок, который мы можем извлечь из этой истории, это ценность критического мышления и способности задавать вопрос «почему?», даже когда речь идет о, казалось бы, устоявшихся правилах.